На прийом до Бориса Тудурова сьогодні прийшов Андрій Дубик. Це поки що єдина в Україні людина, якій пересаджено серце та легені. Цю операцію Андрію робили в Німеччині, а до центру серця він приїхав на реабілітацію. Твоя задача на сьогодні від інфекції, воду з під крана не пити. Можеш только кипячену воду. Тому що в звичайній водопроводній воді є все, те, що тебе може навряди. начинает горло, чесаться, судить. Mm -hmm. и я кашлю, если не кашлю, аш слезы. У тебя еще есть рубец в трахее, вот, и возможно, что где-то, mm -hmm. где, -то, где -то есть раздражение. Первому всегда сложнее. Так что держи контакт, mm -hmm. главное все делать вовремя. я общался с людьми, которые это уже сделали, 16 лет назад. Живет, работает нормально. Хорошие позитивные примеры, с хорошим настроем на будущее. Если они прожили 16 лет на тех иммунодепрессантах, которые были тогда, значит, у тебя есть шанс прожить как минимум 25-30, а может и больше. Если захочешь понабивать мячик просто на ноге, это один вопрос. Если ты завтра выйдешь на поле и будешь в пылюке там возиться с 22 игроками, вот, то это может плохо закончиться. На велосипеде катайся. Я рад за тебя. Ты сделал э, нечто невыполнимое в этой стране, добился такой пересадки, это, из, из области фантастики, что-то такое вот маленькое чудо. Ты сделал сам его для себя. Вот я, когда вы приходили ко мне пару лет назад, вот я я смотрел на вас и понимал, что абсолютно безнадежная ситуация. Абсолютно безвыходная, безнадежная ситуация. И, честно говоря, хоть я и успокаивал вас, но э, где-то в глубине души понимал, что ну, обреченный человек, у него нет никаких шансов. Ты сам сделал для себя эти шансы и сам их реализовал. Так что теперь задача только сохранить это чудо для себя и жить дальше, радоваться жизни. И не делать глупостей. Борис Тодоров призначил на завтра Андрею Дубыку обстежение. Після нього лікарі вирішать, виписувати хлопця додому чи залишити ще під наглядом.